Всем привет! С вами я, Полина! Про... В этом видео я буду рассказывать про то, что мне понравилось в ноябре. Итак, приступим с двух лаков. Это такие великолепные два лака, они теплых цветов. Это тепло-зеленый, а это тепло-желтый. Тепло-желтый подходит больше к лету, а этот больше к осени, мне так, мне так кажется. Вот. Мы приступим к такому крему DAF. Он очень увлажняет хорошо руки. И я его использую не только как для рук, но и также как для лица. Ну, это я моя любимая фирма. Я знаю, я думаю то, что ее все знают. А дальше мы приступим к такой помаде. Эта помада называется Dolce Milk. У нее очень приятный запах. Я эту фирму люблю. Вот. И я эту помада она геническая. Я ее использую зимой, потому что у меня зимой очень хорошо проветриваются губы. Итак, приступим дальше. Это помада фирмы Mary Kay. Итак, это помада блеск. Она очень приятная. А еще она приятного запаха. Вот такая помада. Это помада же, вот, еще такая помада. Это тоже помада блеск. Это NYX фирма, она очень приятна, мне ее подарили на день рождения, вот такие две помады мне подарили, я их мажу любую на выход в школу, но они такие приятные, их, их не очень видно, и губы от этого блестят. И духи, это парфум, они очень приятного запаха, они подходят особенно к всяким праздникам, их приятно, их удобно носить, вот. Дальше приступим вот к таким свечам две вот такие свечи, они из Икеа. это запах апельсина, а это вишни. Эти вот эти свечки их приятно очень зажигать, когда они свой запах по всей комнате его радуют. Дальше мы приступим к вот такой резиночке на ну, на гульку. Она очень приятная, когда ее одеваешь, ну, такие все смотрят то, что у тебя очень красивая прическа. Вот. На... Это вот такой рюкзак Я его могу носить на танцы На разные свои занятия Могу гулять пойти магазин, когда скупляться Это спортс рюкзак У него много отделов Раз, два, три У него четыре отдела Этот рюкзак вот такого приятного цвета Розовый, такой красивый, малиновый Вот Вот такой приятный у него сбоку кармашки я вот такой рюкзак, я его ношу только куда-то, но не в школу, в школу у меня другой рюкзак, но я вам, к сожалению, не покажу. Пока! И с вами я была, Полина! Если вам понравилось, ставьте пальчики вверх, подписывайтесь на мой канал, и все пока!